Вот так вот вечерком сидишь около печки, наблюдаешь, как догорают поленья. Рядом бесится Карька и Боня, и вдруг внезапно раздается звонок из совиного дула. Моя светлость востребована на вечернее восприятие трапезы. В данном случае это уже отнюдь не уха, а плов. Ёлки-палки, вот умеют же мужики порадоваться жизни в процессе приготовления пищи. Я, честно говоря, сегодня котлет с рисом планировала, но приглашение прозвучало в такой форме, что грех отказаться. И, ребятки, мне придется вас оставлять одних и отправиться в совиный дол отведать новое явство. Да, вы тут без меня не соскучитесь. Надолго уходить я не собираюсь, потому что печку надо дотапливать. Ну, естественно, надо прихватить что-нибудь вкусненькое для того, чтобы отблагодарить своих дарителей. Ладно, попробуй пытаться. Ну все, Каря пришла на позов, отловила брыкающегося кота. Так, нечистые пары, вы остаетесь дома. Я удаляюсь, меня ждут. Званый ужин, Бонифаций. Ну, а что поделаешь? Так, твоя кормушка на печке, насытишься. Ты парень взрослый, самостоятельный. А я беру некоторую снеть и отправляюсь в бытовку. Дотопала по снегу со своим пакетом и наблюдаю потрясающее зрелище. Казан, который в свое время притащил Колька, в нем еще уху готовили, но явно тщательно отмытый, и готовится плов. Ух, какое зрелище! А ведь скоро в соседнем доле появится свое костровое место, уютная беседка. И сколько песен будет спето у костра. Ну, уже не такого импровизированного, а совершенно другого. Ну, как приятно об этом помечтать. А между тем из бытовки доносятся голоса. О, ребят, явно хорошее настроение. Ладно, пойду зайду. Однако, да, это сниму. Это невозможно не снимать. Слушай, как дымок приятно пахнет смолой. Ну, это еще где-то полчасика. Еще надо подождать. Угу. Слушай, а запах это что-то. Ну, ты на царь-девицу похож. У тебя звезда во лбу горит. Темнота, красота, костер. Так, ракурс, ракурс. Ты знаешь, как интересно, снег подсел от огня. Такой кратер появился. Здорово. А чучело масленицы вы тоже будете здесь сжечь? Или где-то поодаль? Подальше куда-нибудь. Да уж, лучше подальше. Так, ну что, уже 2 стены готовы? Да? Почти 3? Да. Так, не поняла. Отсюда не видно сейчас. Так, вы сейчас делали вот эту вот сторону, что ближе к нам, или южную? Южная готовая. Класс. Да, действительно, для плова есть повод. Красотища. Нет, не хотелось снимать, чтобы людям аппетит не портить. Но мало того, что плов, все прочее. А тут еще и десерт. Нет, ребята, лучше к вам не заходить. Тут из-за стола встать потом невозможно. А к тому же такая приятная и теплая обстановка. Вот, блин, спрятала я свой телевизор под кровать несколько лет назад.
не чувствую ни малейшего дискомфорта от его отсутствия. Но когда приходишь к вам, такое ощущение, что вот действительно домашний кинотеатр. Вот это? Ну да, тем более, когда к вам попадаешь, все время фильм классный показывают. Ой. Сколько Ладно. он отъездил и не сломался, да? Давайте я вам свой отдам. У меня точно такой же практически, Да только куда он надо? черненький. Не. Не, ну это сломается, мой останется. Нет, он нафиг не нужен. Но вот у вас действительно телевидение как-то смотрится по-особому. И когда я сижу, почему-то гораздо меньше рекламы, чем обычно бывает, когда я его смотрю одна. Когда сломается, мы знаем, где взять. Вот под кроватью у меня в гостевом домике. Все учтем. Так, это все еще надо осилить. Вот зайдешь к вам, потом не встанешь. Ешь, Ирина Александровна. Да Потом уж. будешь снимать. Найди мне Кто работенку остывает. на завтра. Тогда будет стимул чем-то кормить. Так, ладно. Буду пытаться. Все, ребят, спасибо огромное. Накормили, напоили. Все было классно. Все, поскакала я в избушку. У меня там зверюшки. До свидания. До завтра. До завтра. Завтра сидите, еще детское время нет. Что ты... Это те детское время, я в 9 часов спать ложусь. Зачем спать, долго спать? Вообще-то это время для здоровья. Ты во сколько просыпаешься? Ну, где-то час ночи. Час ночи? И что ты делаешь? Ну, я не знаю, в час ночи я не просыпаюсь, но 5:30 меня будет мой кот. Интернет зайду так. Сижу. Нет, я такими бустерами по ночам не занимаюсь, у меня все гораздо проще. Меня 5:30 кот будет, щекотать усами начинает, и я поднимаюсь и начинаю чем-то заниматься. В летний период все. Не, летний период, это можно и в 4 встать, потому что светло, в лес отправиться. Но сейчас уже пора. Ладно, мужики, спасибо громадное. Да не за что. Ирина Так, Ромка убежал. Александровна. Вон он. Ладно, давайте, до завтра. Пока. Да. Вернулась в избушку. Ну, как говорится, в гостях хорошо, а дома лучше. Тут меня встречает маленький шкодливый Бонифаций, который намерен слопать мою подзарядку. Боня, не отдай. Ты что? Это святое, это мне Генка подарил. Он какой милый огонечек, но его есть не надо. Вообще-то ты сытненький, так же, как и я. Кого-то пловом кормили. Ну, тебе достался раритетный корм. Бончик, когда что немножко успокоишься? Ой, как ж дома-то хорошо. Особенно, когда вот такая вот шкодливая лапа утягивает твою подзарядку. Это будет висеть вот здесь. А тут маникюрный набор. Боня, не надо. У тебя масса игрушек, ты их все заныкал под кровать. Ну, пойди порезвись с ними, а? Ну. Маленькое чудовище. Так, ладно. Просмотрю сейчас небольшой фильмик и завалюсь спать. А завтрашний день обещает новые приключения. Ну, что будет, то убит. Там видно. Боня, не надо. Какой же ты кровожу? Это пилка для ногтей, она несъедобная. Ты хочешь подпилить свои коготочки? Слушай, я буду только рада. Обивка мебели останется целее. Господи, ну что ж ты творишь, а? Ну вот хочется просто сесть, отдохнуть, кино посмотреть. Но от этого невозможно оторваться. Зачем тебе пилка для ногтей? Ты представляешь, чем это чревато? Кот без когтей. Это ужасно. Проныра. Достал, уронил, утащил. Так, ладно. Наблюдать за котом можно бесконечно, но он смотался в недра под креслом. Так, до завтра. А потом будет что-нибудь еще интересное.